Всем привет! С вами Плачинин. Сегодня сходил на фильм «Первому игроку приготовиться» и готов поделиться своим мнением с вами. Что ж, погнали! А начнем мы, думаю, наверное, с минусов данного фильма. И сразу я хочу заметить минус в том, что там было очень много персонажей в данном фильме. И как раз-таки не всех персонажей фильм раскрыл. То есть фильм раскрыл главный сюжет. Кстати, второй минус, то что сюжет не такой уж и сильный, но из-за того, что задумка интересная, все-таки сюжет я отнес к плюсам. Да, в фильме просто очень много персонажей из разных фандомных вселенных, но все равно в фильме особо их нам показывают, только вот в начале хорошо показал, когда шел такое вступление, шло в фильме, и в конце, когда была главная битва. А так, персонажей разных, допустим, вы не увидите в какой-то середине, там, потому что, естественно, основной сюжет, но в принципе, они должны там быть, и их должны немного были запихнуть побольше. Ну, туда запихали просто все, что можно. Там был и Годзилла, и Кинг-Конг, и Черепашки-ниндзя, и Трансформеры. А что там еще было? Там было даже в конце отсылка на Dark Souls. В общем, в фильме было очень много отсылок, и даже ради того, чтобы поискать отсылки почти, можно сказать, на каждом шагу, можно, в принципе, пойти на данный фильм, потому что я когда вышел из кинозала, я не испытал никакого негатива, то есть вышел, так вот порадовался спокойно, то есть мне понравилось, в принципе, да и я вам советую. Ну вот, два минуса я для вас выделил. Это не очень сильный сюжет, и также не очень такое большое раскрытие вселенной. Ну и давайте обратим внимание на плюсы. А плюс данного фильма именно как раз таки я отнес сюжет все-таки, потому что, то есть, сюжет подан слабо, но очень интересная сама задумка, и в каких-то моментах фильм действительно очень сильно заинтересовывает зрителя. А потом хотел бы я отнести картинку, то есть картинка хорошая, никаких претензий нет. Ну и также я хотел бы отнести тоже плюс, именно третий. Да, плюс у нас выигрывают сегодня то, что очень огромное количество персонажей. Да, то есть, может быть, нам их и не показали, то есть как-то много, то есть вот как я и говорил в начале и в конце, но зато их все равно было очень много, и очень приятно было увидеть, допустим, того же самого Кинг-Конга на небоскребе в начале фильма. Ну, там, на самом деле, много персонажей было. Там и Разрушитель был, и Банановый монстр был. Много, короче, всех было. То есть, я, если честно, даже всех не запомнил. Вот сейчас в голове немного анализируется у меня информация. Не знаю, буду ли я делать ролик по пасхалкам, отсылкам, не знаю. Но, в общем, фандомных вселенных в фильме было очень много. И, как я и уже ранее говорила, ради этого точно стоит пойти. Ну, в общем, фильму я ставлю 8 из 10, да, то есть есть небольшие провалы в сюжете и как раз таки вот к самой вселенной претензии, какой раз уже повторяюсь. А так, в принципе, все понравилось. И если вы хотите больше обзоров на фильмы, то ставьте лайки, я буду чаще ходить в кино. А с вами был Play Channel, всем удачи, всем пока.